Шалом. О, шалом. А что у тебя Израиль, Украина тут висит этот флаги? Вы задали такой вопрос, на который, наверное, сами могли бы найти ответ. Не могу, я вот даже понятия не имею. Я вижу просто израильский флаг и, скорее всего, украинский. Да. И что у вас там происходит? У меня все хорошо. Я понял, ну а зачем это? Ну, что у вас? Вообще не пойму, что. Не понимаю. А вам надо это понять, да? В этом вопрос? Ну, если вы повесили флаги, то есть какая-то это есть в этом задумка какая-то. Да, это обозначает меня как человека. Украинский израильтянин или израильтянин украинский? Слово украинский вообще не подходит. Ну, флаг-то украинский висит или чей? Я что-то не пойму. Правый сектор. Правый сектор. И что это такое означает, этот правый сектор? Вообще не понимаю. Это организация такая политическая. Ну, и что она дает, эта организация? Что она дает? Какой ответ вы предполагаете на вопрос, что она дает? Я даже не представляю, что она дает. Дает люлей оккупантам, к примеру. Если вы вопрос продает, задаете. Оккупанты, кто такие? оккупанты это как назвать? Люди, оккупирующие что-либо. Россия, да? Ну, в данном случае, да. На самом деле живете? Город В Израиле? Город Петах-Тиква, Израиль, да. А зачем вам это, я что-то не пойму. Это что? Ну, оккупировали там, что-то там. Зачем мне это? Я ничего не оккупировал. Так а зачем флаг-то повесили, не пойму. Ну, Израиль, там я бы повесили бы один флаг, я понял. Замечательно. Я состою в правом секторе. Что такое правый сектор? Возвращаем. По второму кругу поехали. Организация. Да. Международная. Угу. Ну, я состою в ней. Давайте еще раз. И в третий раз мы зайдем в эту же тему. Что хочет эта организация? От вас ничего. Странно как-то. А Израиль что хочет? От вас тоже ничего. У вас ничего нету, что Израилю нужно. Так а тогда что вы здесь сидите и что-то... Я записываю... Что хотите, то делать. Я записываю разговоры с россиянами. Ну. Вы что-то хотели узнать? Нет. Я все о вас знаю. А что вы не знаете? Ну, достаточно. Предостаточно. Ну, к примеру, хотя бы, я не знаю, что вы хотите знать, и вы знаете обо мне все. Вы гражданин России. Я вот о вас. Вы гражданин России. Все. Я русский, я люблю Путина. Замечательно, я не сомневаюсь. Мне достаточно. Я за него голосовал и буду голосовать. Там, все вас устраивает, да? Меня все безумно устраивает. Вы крепостной. Я не знаю, что такое слово крепостной. Я, да, давно в школе учился уже. Мне уже лет порядочно. Ну, у вас там царь. Вот эти все дела. Нет, у нас президент, у нас не царь. Президент... Царь это Великобритании, там, и то там королева. Да, и то королева. Это да. Правильно сказали. Да. А у вас царь. Вот крепостное право это в Англии, там, нету крепостного права нигде в мире больше, кроме как у вас. А кто вам сказал такое? А где? Что где? Ну, вы начали рассказывать, а где есть крепостное право, в какой стране? Великобритания. Нету никакого крепостного права. Ну, королева же там. И что? Причем здесь крепостное право к королеве? А почему здесь Путин и царь? Путин у вас сколько лет на посту? А в Великобритании сколько королев на посту? Это парламентская республика, я вам напоминаю. Да какая разница? Никакой. Для вас никакой, да. Путина выбирает народ, такой как я. Ага. Вот удивительно, да? Все устраивает народ.
Меня? Да. Меня все устраивает. Скажите, Путин, молодец. вас лично устраивает то, что в вашей стране минимальная зарплата $170? Да, меня устраивает. А если я вам скажу, что в Израиле, который размером меньше Москвы, минимальная зарплата $1500? Понял ваш. Вас Я понял вопрос. А теперь давайте продолжает это давайте устраивать? спросим. Нет, да. Вот. А Ага. теперь население Израиля сколько человек? 9 миллионов. Россия? А у вас там что-то, вы говорите про 140 миллионов, сложно верится. А ваши депутаты говорят, что у вас 20... Не, Я не договорил. Что у вас 20 миллионов людей живут ниже черты бедности. Это больше, чем население Израиля, представляете? Возможно. Ага. Так, в Арабских Эмиратах население сколько? Понятия не имею. Давай, Дубай. Вот Дубай возьмем. Да возьмите. Вы у меня спрашиваете? Я не знаю. А что тогда говорить? Я про Дубай. Вот вы сказали, давайте возьмем Дубай. Берите. Я взял, я знаю. Ну, озвучивайте, да. Давайте, подождите, вот теперь смотрите. В Израиле 9 миллионов, вы говорите, да? Да. Сколько получает у них там 1500, да, минимальная зарплата? Да. Долларов. Да, конечно. Сократим Россию до 9 миллионов. Сокращать. Сколько я буду получать? Ну, сокращать. Ну. Добычи нефти, газа да, и всего. Да. А у нас, кстати, мы Я буду получать 15 тысяч. Если у нас было столько, как и в Израиле. Я неправильно говорю? Нет, конечно. Вы тут при чем к газу, к нефти? У нас 140 миллионов. Причем здесь вы к газу и к нефти? Вот лично вы. Это национальное благосостояние. Да, конечно. Я с этого имею деньги. Это очень смешно, да. Почему смешно? Ничего ну, потому что Израиль не продает ни газ, ни нефть. У вас пример очень... На что живет Израиль? Интеллектуальная собственность. Что это такое? Объясните, я не русский. Я русский, я не понимаю. Да, я заметил. Программное обеспечение, электроника, готовые продукты. Не то, что течет из земли, а то, что нужно создать. Кто это создал? Мы. Мы это кто? Евреи, израильтяне. Евреи. А Израиль кто создал? Израиль? Авраам. Какой Авраам? Авраам. Авраамические религии, слышали такое? Авраам, да. Нет, это да, я понял. Да, ну. А Сталин здесь ни при чем, да? Ну, смотрите, я живу в городе, который основан в 1887 году. А при чем здесь Сталин? Давайте, расскажите мне. Ну, давайте попробуем. Вы же Библию не читали, да? Вы знаете, там был Иисус, он из Назарета, шел в Иерусалим. Вы эту историю решили. Я крещеный, вот у меня 2 крестика. Обалдеть. Вы крещеный, а Сталин тут при чем? Как же, сейчас я скажу. Ну, давайте. Я хочу сформулировать мысль. А ее нет. Ага. В каком году вообще евреев перевозили, спасал, как его Сталин? Я просто не могу Сталин спасал евреев? Да. Сталин спасал евреев? Вы сейчас осознанно это произнесли? Да. Вы про репрессии что-нибудь слышали? Слышал. Сталинские. Нет, а евреев кто спасал? Не Сталинские репрессии. Вы что-нибудь слышали такое? Ну там были не только евреи. Я спрашиваю про еврейские репрессии еврейского населения Советского Союза от Сталина. Сталин спасал евреев, да? Вы сейчас осознанно это произнесли? Да. Ага. Сколько евреев в ГУЛАГе было? Давайте погуглим. Я по цифрам я не знаю, я даже брать не буду. И я даже не знаю. А вы, Ира, говорите, что Сталин спасал евреев? Миллионы евреев, а их всего 9 миллионов сейчас в Израиле. Ну, очень интересно. Вот. Причем русскоязычного населения меньше 15%. Гитлер убивал, а Сталин спасал. Каким образом спасал? Я вот этот меня очень удивило. Как спасал Сталин? В чем это Красная армия. В чем выражалось спасение? Все пришла и евреев освобождали. Освобождали евреев, окей. Вы знаете, кто освободил 2/3 Европы? Не Красная армия, сразу отвечаю. Ну а кто? Не Красная армия. Ну а кто?  56 стран было в антигитлеровской коалиции.
И что? И что? А где Сталин? Что спасал евреев? Вы расскажите мне. Я что-то не помню. Вы историю-то читаете? И Конечно. там чё? Вы мне решили рассказать историю еврейского народа. Это особенно интересно. Нет, я поверхностно я пошел. А, Я ну знаю, да что вы не я разбираетесь. как в школе я как в школе учился. Вы не мне разбираетесь. рассказал. Я сказал, я поверхностно иду. Вот, я вам Ну, объясняю, просто вы вообще не разбираетесь. Сталин помог В евреям. чем Он помог евреям. репрессиями? Вот это, вы про это рассказываете. Дело врачей, убийство Мирхольда. Вы про вот это рассказываете? Каких врачей? Нет. А, я вы этого вот не это, знаю. вот это вы не знаете. Очень интересно. Вы знаете, что Сталин спасал, а как Сталин убивал миллионы евреев, вы не знаете. А кого спас? Нет, я имею в виду про Великую Отечественную войну. Фамилию можно этого человека, которого спас Сталин? Сталина спасли? Кого Сталин спас? Ну, вы только что это уже раз 20 произнесли, что Сталин... Он освобождал Сталин евреев от фашистской Германии. Сталин, который на фронте ни разу не был. Вот он освобождал. А зачем ему на фронте быть, если он, как говорят, царь, но он не царь был, а... Царь, да, вот правильно. Это вы сейчас про Путина говорите, что он царь? Это вы уже и про Сталина это говорите, ну. Ну, нет, почему? Я уважаю этого человека, и я и Путина уважаю. Я даже не сомневаюсь. Вы что-нибудь про Биробиджан слышали? Биробиджан, что-то... Еврейская автономия, да. Да. Это ссылка для евреев. Ну, правильно. Правильно евреев в ссылку отправлять. Да? Это Сталин организовал Биробиджан. Вот правильно он сделал. Он не стал их отправлять на зону к нашим. Ну-ка, нацистская. Вот. Полезла ваша любимая нацистская. А чего спасать? Это не нацистская. Нет, нацистская ничего не умеет. От чего спасал? От чего спасал? Ну. Вот еврей, да? Еврей. Да, он украл. Я еврей. Его в тюрьму не сажают. Да. В общую. Да. Его Биробиджан создали. Вы вообще неадекватный. Вы вообще неадекватный. Что происходит? Я наоборот адекватный. Вы адекватный? В Биробиджане не было преступников. Это не ссылка для преступников. Это ссылка для евреев. Ссылка для... По национальному признаку евреев отправляли в Биробиджан. Не за преступление, а за то, что они евреи. На границу с Китаем. Дальний Восток. И что? И что? А если вас, русских, отправить куда-нибудь вот на Дальний Восток всех, просто потому что вы русские, это спасение будет для вас? Я думаю, да. Ну а почему вы сами не отправитесь, пока этого кто-то не организовал? А у меня денег нету туда ехать. Так а где же деньги в достояние народа? Газ, нефть? Что это происходит? Что произошло? Так вот мы дома сидим, у нас есть и отопление, все, у меня все хорошо. Замечательно, да? А ты повесил этот флаг, вот даже этот, как он называется? Ну, израильский-то ладно, я ничего не сказал. Я не хочу даже... мне ваше мнение же очень важно, да? Нет, вот это вот красный. Я же говорю, ваше мнение мне очень важно, вы продолжаете говорить. Ну. Нет, я просто и спрашиваю, я просто не пойму. Герб-то Украины, но не пойму, почему флаг-то черно-белый. Еще раз. А вы говорили, что вы адекватный. Я вам 3 раза уже на этот вопрос отвечал. Это флаг правого сектора, я состою в правом секторе. Ну и чё? Ну и чё? Это я должен спросить, ну и чё? Мне вообще похер, где ты стоишь. Вы 4 раза один и тот же вопрос задали. Вы реально неадекватный? Я тебя переспрашиваю. Вы переспрашивали. Вы думаете, я по-другому отвечу или что? Да. Зачем это все? Еще раз. Вы это тоже спрашивали уже. Еще раз спрашиваю. Не, я вот с вот такими вот. Ну, это нет смысла разговаривать. Вы одно и то же спрашиваете по 4 раза. Вы не понимаете ответ? Смысл, если я вам еще раз отвечу, смысла в этом нету, вы еще раз это спросите. Ты вот мне показываешь вот такой, а я сам думаю, что ты такой вот. Ты что-то не то. Да. Ну, я же опять... Я не в обиду, я не хочу обидеть. А я же опять... У вас не получится. Вы же реально думаете, что ваше мнение мне важно.
На полном серьезе. Вот тут вот вы уверены. Ну, ты же до этого мне сказал, что ты людей опрашиваешь, как относятся к этому, к этому. Да. Мне же Я отношусь, я нормально. мнение Я просто не понимаю. слабоумных нищебродов, конечно, очень важно. А что ты взял, что я нищеброд? А вы сказали, у вас денег нет на Дальний Восток поехать. Переехать, а не поехать. Поехать я могу, а переехать нет да. денег. Это разные вещи. А где же деньги, достояние народа? Где газ, нефть, золото, лес? Где это все? Где-то у нас в карманах. А где-то у вас в карманах. Ага. Ваших. Да. Я вам могу перечислить фамилии, в чьих карманах эти деньги. Там Зачем? одной руки хватит. А у вас этих денег... А что ты хочешь предложить? Ты хочешь предложить, чтобы я пришел на твою сторону или что-то я сделал? У вас этих денег нет. Ну что ты взял-то? Потому что у вас нет денег даже переехать. Нет, у меня есть деньги, чтобы проехать, но переехать, да, у меня такой суммы сейчас нет. Нету такой суммы, да? Нет, потому что надо состав, надо контейнеры, Ага. поезд, целый состав мне надо. Это, конечно, это очень дорого. Ты понимаешь, сколько стоит? Вот, а ты Ой, говоришь, сколько это стоит? Давай. Если ты сейчас с Израиля поедешь на Украину, Ага. тебе состава хватит? Мне хватило 3 сумок. 3 сумок, а мне состав надо. Я тебе говорю, почему это дорого. Потрясающе, да. Это очень... Можешь понять? Давайте про ваши дорого поговорим. У вас какая зарплата? 180 тысяч. Конечно. Как у депутата, да? Почему депутаты по 500 получают? А почему-то, конечно, если я нормально говорю. Ага, зачем вы врете вообще? Вы Пробейте в этот интернет, Google, забей, и там увидишь. Как ваша профессия? Я получаю 180 тысяч, как я ваша... горняк, работаю в шахте. Ага. Всё. 180... Где эта шахта расположена? Сейчас откроем, почитаем зарплаты. Да. А потом туда ракеты ебанешь, что ли? Какой ракеты? Что вы несете? У нас мы очень далеко друг от друга. Я тебе сказал, я в Кемерово работаю. В Кемерово зарплаты 180 тысяч. У горняков. Открой Google, тебе в помощь, пожалуйста. Вы понимаете, что вас будут смотреть люди из Кемерово? Пожалуйста. Вам не стыдно, да, вот произносить такие вещи? Нет, а за что мне будет стыдно, если я работаю... Если у вас зарплата 180 тысяч, за что, да, стыдно? 180 тысяч, да. И нету денег на переезд в Дальний Восток? Мне состава не хватит, я тебе просто не говорю. Хватит состава. Мне не надо, мне надо состав. Да, я понял, да. Я все перевез туда. Не, я же говорил, я с неадекватными долго общаться не собираюсь. Ну не общайся, если... Вы пейте таблеточки, все у вас будет хорошо. У вас... Все.